Всем доброе утро, я вас приветствую. Сегодня хотелось бы сделать, забыла свечку зажечь, вообще, голова моя. Сегодня хотелось бы сделать расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Расклад будет на 4 королевы, расклад общий, не забывайте, пожалуйста, проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мой контакт в описании под видео. Для всех новых клиентов первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Поэтому можете не стесняться, писать без проблем как бы. Также, пожалуйста, лайки, комментарии и подписывайтесь. Также, девочки, у меня есть страничка в Одноклассниках. Я знаю, что Одноклассники не очень популярная соцсеть, но это, так сказать, тихая гавань, которую точно не заблокируют. Если вдруг что с Ютубом случится, я всегда есть в Одноклассниках. Просто я предупреждаю. То есть также набирайте Елена, Таро для сердца и души. Все. Итак, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Выбирайте свою королеву, а я помолчу. Так, а мы начнем с королевы Пентаклей. Стихии, да, я не говорю стихии, у меня много претензий. Пентакли – это земля, жезлы – огонь, мечи – воздух, кубки – вода. Сразу же говорю. Так, начинаем с королевы Пентаклей. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Загадывать никого не надо. Что стучит, это отдаленное будущее. Что гремит, это ближайшее будущее. Что на пороге стоит, это вот-вот должно произойти. Итак, что... Сейчас руководство свое поправлю, любимые. Секундочку. Что стучит, отдаленное будущее. Ностальгия о каких-то отношениях зависимых, из которых вы выйдете уже на тот момент, и вы в них уже не будете. Но вы будете о них очень много думать. Да. О каких-то отношениях вы будете очень много думать. Мужчина, возможно, не свободный. Да, не свободный мужчина. Очень много, это отдаленное будущее. Вы на тот момент уже выйдете из каких-то отношений, будете ностальгировать по этим отношениям. Еще пока зависимы будете от этого мужчины, от этих отношений. То есть вы будете постоянно о них думать, вспоминать, как это было. Ох, как это было. Знаете, как иногда садятся и начинают, как же это было прекрасно. Вот он там цветы мне дарил. Вот у вас то же самое будет. У вас такая будет эмоциональная зависимость, она вас еще не отпустила. Вот это вот послевкусие еще будет. Что гремит? А вот тут как раз пострадашки идут. Вот тут вас уже отпустило, а вот тут идут пострадашки. Тут вы страдаете конкретно, страдаете по каким-то отношениям. Что на пороге стоит? Я прям боюсь открывать уже. Выход из отношений. То есть тут все. Выход из неких отношений, которые никуда не шли, которые стояли, ну вот тупик, просто тупик, стагнация, ничего не происходило, все. Разрыв неких отношений, так подведем, да, итог, подводим итог, куда мне положить? Подводим итоги. Что на пороге стоит? Разрыв неких отношений достаточно структурных, то есть это не приехал-уехал, это какие-то достаточно серьезные отношения, ну то есть они... Давайте так, продолжительные отношения, да, они там длились какое-то большое
промежуток времени. Но отношения никуда не двигались, они как бы изжили себя, и они, вот происходит разрыв отношений. Что гремит? После этих отношений вы уходите в пострадашки. Вы страдаете по отношениям, вы разочарованы, вы хотите все вернуть, вы, опять же таки, боитесь, ну, опять же таки, боитесь этих отношений. То есть вы как бы и хотите их вернуть, но закрываетесь от этих отношений. Что стучит? Это более отдаленное будущее. Вы выходите из пострадашек из этих и просто по ним ностальгируете. То есть вы еще остаетесь в этой зависимости по дьяволу, да? Ну, это такое у вас послевкусие страданий, да? Зависимость еще осталась, но страданий уже как таковых-то и нету. Такое. Просто ностальгируете по этому мужчине, по этим отношениям. Ну, как-то так, да, какой-то у вас тут уход из отношений. В общем, вот так. Расставание, страдания, послевкусие после страданий. Период. Ну, период можете загадывать сами, да, там месяц, 3, полгода, я не знаю, как хотите, как вам вот нравится. Но вообще, как бы, ну да, месяц, 3, полгода, грубо говоря. Так, я благодарю королев Пентаклей. Ну, как-то начало не очень, да? Переходим к королевам жезлов. Напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь. Мой контакт в описании под видео. Для новых клиентов первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. И также лайки, подписки, комментарии. Ну, вы у меня все знаете. Итак, что стучит? Это отдаленное будущее. Что гремит? Ну, раз ты полезла у меня, давайте я вытащу. И что на пороге стоит? Одна у меня? Да, одна. Так, динамика. Динамика — это хорошо. Итак, что стучит? Обретение внутреннего баланса. Так, все бы ничего. Но вот повешенные. Идет какое-то прояснение с мужчиной, с мужем, девочки, с мужем, да, прояснение с мужем идет. Вы понимаете, тут как проигрывается? Он как будто заканчивает историю с тайной связью. Да, становится все как будто ясно. Он как будто разочаровался в своей тайной связи и... Да. И решил вернуться в семью. Да. Так. Муж возвращается домой, да? Блудный сын вернулся, называется. Отказался от тайной связи, вернулся в семью. Так. Что гремит? Позитивные перемены. Ну, блин, дьявол, вот этот вот дьявол. Это, знаете, такие обманные позитивные перемены. Вроде бы как и... Вот 3 старших аркана. Какие-то мечты о позитивных переменах с мужчиной, который не чист на руку, манипулятор.
такой любитель играть в холодные разум, вот в холодные игры, вот эти вот, знаете, игры разума. Манипулятор очень сильный, да. Какие-то проигрываются мечты, что вы мечтаете о мужчине, да. Ну, просто мечты. Вы как будто просто мечтаете о мужчине, но при этом ничего делать не хотите. Хочу его. Хочу, да. Вот у вас какие-то... Вы как будто его ждете. Да, вы ждете какого-то мужчину. Ничего сами не делаете. Вы их ждете, мечтаете о мужчине. Но мужчина такой не очень хороший. Он нечистый на руку. Вот. Тут как раз-таки идут измены по дьяволу. Все, паш кубков на дьявола, это вот ложится, и король мечей тут еще рядышком. Это вот измены, похоть, страсть, вот это вот. Ничего серьезного, легкость, вот это вот легкость. И вы этого мужчину ждете, что вы надеетесь, что у них там какая-то серьезность, структурность будет. Вы как бы мечтаете о нем, мечтаете. Что на пороге стоит? Ожидание некого выбора. Идти в новое или оставаться в том, что ничего не двигается. Но вы вот в этого мужчину вцепились, как вы видите в нем шанс. И делать выбор вы этот не хотите. То есть вы стоите на выборе сейчас, да? Вот, но не сейчас. Что на пороге стоит, это вообще, это вот, да, вот буквально. Вы встанете на выборе, идти в новое по шуту или оставаться вот в этом болоте в рыцаре Пентаклей, да? И вы этот выбор не захотите делать, потому что вы в этом мужчине видите огромнейшую ценность. Вы видите в этом мужчине просто, ну, я не знаю, если вы на него не молитесь, то это, я не знаю, это что-то из ряда вон. Потому что у вас очень сильные чувства к нему, очень сильные. Вы вот на нем зациклились очень сильно. И вы будете продолжать о нем мечтать, да, вот продолжать об этом мужчине, продолжать мечтать. И вот тут я не знаю, в какой роли вы проигрываетесь, понимаете? Либо вы у меня третий фактор, либо вы жена. Вот если жена, то вот тут вот, да, что стучит в отдаленном будущем, мужчина возвращается в семью. Если вы третий фактор, ничего не меняется. Мужчина разрывает тайную связь и возвращается в семью. Девочки, переворачивайте на себя. То есть мечтать-то вы о его активности и любви мечтаете, но вот пока как-то так. Пока вы вот чисто в мечтах сидите об этом мужчине. Ну, как-то вот так. Я благодарю королев жезлов. Так, сейчас, секундочку. А мы переходим к королевам мечей. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит? Никого загадывать не надо, девочки. Что гремит? Что на пороге стоит? Так, что стучит? Это отдаленное будущее. Ну, проявление некого мужчины с желанием тайной связи, причем это тайное желание у вас будет обоюдное. Да, ничего не двигалось, и пойдет резкое движение по рыцарю уже, по колеснице. Да, обоюдное тайное желание, ну, обоюдное желание тайной связи. То есть, что стучит?
Тайная связь с мужчиной, с которым ничего не двигалось. То есть тут понятно, да? Что гремит? Ну, это отдаленное будущее, девочки, опять же таки, да? Что гремит? Мечты, мечты, мечты. Что? Зависимость. Мужчина будет проявляться. Ну, это легкое проявление, знаете, это зондирование почвы. Очень уж он зависим от вас. Мечтает о вас, зависим. Хочет большего. Понимаете, ему мало того, что есть, он хочет большего. Но проявляется по пажам. Причем здесь 3 пажа у меня вышло. Паж жезлов, паж мечей, паж кубков. По пажам проявляется. Но очень он от вас зависим. Вот от... В сексуальном аспекте вы его, конечно, очень тянете, маните. Да, он прям видит вас, эту некую ценность какую-то. Ну, будет зондировать почву, да? Так, что на пороге стоит? На пороге стоит опять же таки мужчина. Ну, видимо, тот же самый, да, закрывается он. Появится он, мужчина этот, да. Он ничего делать не будет, но будет желать кайфануть. Но при всем при этом никакого движения здесь нету. То есть мужчина просто появится. Да. Ну, по-легкому, по-легкому, то есть по-легкому, по-легкому. Кайфануть хочу, кайфануть хочу. Получить массу эмоций, понимаете, массу эмоций, чувств. А вот сам закрывается, ничего не делает. То есть подытожим, да, что на пороге стоит. Мужчина, который обратит свое внимание на вас, да, свой взор, но при всем при этом ничего делать не будет, абсолютная стагнация, но будет о вас очень много думать. Что гремит? Мужчина начнет проявляться мелко, прощупывать почву, зондировать. Тут 3 пажа. Это мелкие проявления, да. Он будет на вас нацелен, он будет нуждаться в вас. То есть он уже попадет в зависимость от вас в сексуальную. То есть он будет вас хотеть как женщину, да. Поехали дальше. Что стучит? Тайная связь с мужчиной, связь обоюдно желаемая. Эту связь вы оба хотели. Пройдет период стагнации и начнется движуха. Причем очень активная движуха по колеснице. И произойдет тайная связь с мужчиной. Да, девочки, переворачиваем на себя. Так. Я благодарю королев мечей, а мы переходим к королевам кубков. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Девочки, я напоминаю, что расклад общий, проиграется не у всех. Если не проигрывается, не притягивайте зайца за уши. Вот так вот, как сказала, да? Итак, что стучит? Ой, не хочет карта вытаскиваться. Что гремит? Ну, куда? Что гремит? Что на пороге стоит? Что стучит? Ой! Ладно, давай мы тебя уберем. Что стучит? Происходит какая-то ясность с неким мужчиной, с которым... Ой, у меня прям какой-то резонанс тут нехороший. Свечки падают, стойка моя чуть тоже не упала. Какая-то происходит ясность насчет мужчины, насчет зависимости. Вы как будто начинаете закрываться от зависимости.
как будто что-то понимаете о нем. Вот вы как будто его раскусили. Понимаете, вы как будто меняетесь местами. Из жертвы вы как будто делаете его жертвой. Так. Еще раз, да? Что стучит? Это отдаленное будущее. Мужчина, с которым становится что-то ясно. Что-то становится ясно о нем. Вот что-то, какая-то происходит ясность в ваших отношениях. И вы закрываетесь от зависимости от него. То есть вы от него как будто закрываетесь полностью. Все его проявления, они как будто бьют со скалы. Все непонятки разбиваются, да. Вы как будто что-то понимаете. Или что-то, может, вы узнали что-то. Что-то вы смогли вот победить, да? Вы как будто меняетесь местами. Жертва и агрессор. Вот тут вот как будто подмена понятий идет какая-то. Что гремит? Хорошо, давайте, да, может, нам раскроют секрет. Что гремит? Нужда в мужчине на серьезные отношения. А мужчина отказывается от серьезного. Его волнует только он и его работа. От серьезных отношений он закрывается. Он вообще, в принципе, от отношений закрывается. Чего ждешь? Любовь приносит боль. Я лучше уйду в работу. Ну да. Любовь, боль. То есть у него установка любовь, боль. Так. Тяжелый расклад, кстати, энергетически очень, девочки, тяжелый. Так, мужчину сложно словить. Что на пороге стоит? Мечты о неком мужчине. Ну да, вы как будто хотите, чтобы он серьезнее, что ли, стал. Чтобы он изменил. Я так хочу, чтобы он изменился. Вот прям в голове у меня идет, да? А он не хочет меняться, а я хочу. И меня так он разочаровывает вот этими своими. Пришел, ушел, да, пришел, ушел. Легкость, ничего серьезного. А вы-то хотите серьезного, а он ничего не хочет. Так, подытожим. Вот, кстати, вот сначала у меня была пятерка мечей, да, или здесь, вот в этом раскладе или нет, не помню. И вот опять она у меня на дне. Нечестная победа. Мечты о мужчине, с которым проигрывается формат отношений, приехал-уехал. Это что на пороге стоит? Что гремит? Нужда в мужчине, который не хочет действовать, закрывается от чувств, а вы-то хотите серьезности. Ну, тут, собственно, продолжение. Что стучит? Ясность. К вам приходит некая ясность о мужчине, который ничего делать не хочет, и вы начинаете от него закрываться. То есть вы полностью меняетесь местами. Он идет в жертву, а вы из жертвы выходите. Где моя колода, господи? Я вот такие тяжелые энергии, у меня тут прям все теряется. Колода, все. Идет какая-то подмена понятий. Как будто вы местами меняетесь. Жертва-агрессор. Никуда не двигался. Вы стоите в оборону, да, вы как будто меняетесь местами.
Женщина победила. Нечестно победила причем. Вы как будто выросли над собой, что ли. Вот что-то в вас изменилось. Не пойму. Не могу словить. Я как какая-то вот сложная энергия. Вот именно что стучит. Вот тут вот что гремит, что на пороге стоит. Тут все понятно. А вот что стучит, тут как-то сложно. У вас идет какая-то подмена понятий. То есть вы то ли местами меняетесь, то ли ну что-то, какая-то ясность происходит. Что за ясность? Вы понимаете, что он всегда будет выбирать себя. Я поняла, что он всегда будет выбирать себя и всегда выбирал себя. Не могу, да, вот что он не сделает выбор в пользу тяжелых, ну, не тяжелых отношений, а... Слушай, ну, может, оговорочка по Фрейду, может, правда, они бы были бы тяжелые у вас. В сторону серьезных отношений, а то, что у нас отношения не случайно. У вас произойдет какой-то вот в голове... Ой, как вот, вы как будто на новый уровень перейдете, понимаете? Тут сложно словить что вы как будто не то, что выросли, но вырастите над собой. Вы как будто перепрыгнете на другой духовный уровень. Энергия меняется, она у вас меняется, становится сложнее. Он-то остается на месте, а вы становитесь сложнее энергетически. Поэтому я говорю, мне сложно словить, вы как будто поменяетесь. Что-то изменение какое-то случится внутри вас. И вообще, в принципе, тут какой-то подмена понятий идет. Что-то, какие-то крутые внутренние изменения. Что-то у вас поменяется. Не знаю, девочки. Вот, ну, переворачивать на себя. Ну, над собой вырастите. Не знаю, как-то так. Вы как-то вот все перевернете в свою пользу. Все, я благодарю. Кстати, сложно, очень сложно. Вот вышел вот этот расклад, сложно вышел. Сложно читаемый. Я благодарю всех моих королев. Я напоминаю, что расклад вообще проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мой контакт в описании под видео. Для новых клиентов первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатно. Не стесняйтесь, обращайтесь. Также, пожалуйста, лайки, комментарии и подписку. Слушайте, девочки, что-то так устала. Вот от последнего расклада мне что-то прям как-то... Вот говорю, вот что-то вы закрываетесь. Прямо на меня в голове сидит. У меня прям аж голова заболела. Все, девочки, все, всего доброго.